поистине вся хвала принадлежит лишь одному Аллаху. Лишь Его мы восхваляем и прославляем, и лишь Его просим о помощи. Того, кого Аллах наставит на истинный путь, уже никто не собьет с этого пути. От того, кого Аллах ведет в заблуждение и пожелает ему заблуждения, уже никто не наставит на истинный путь. Я свидетельствую, что нет божества, достойного поклонения, кроме одного единственного Аллаха. И я свидетельствую, что Мухаммад его раб и посланник. Я айюхалладина аману такуллаха хакка тукатихи ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. О те, которые уверовали, бойтесь Аллаха должным образом и не покидайте этот мир, не иначе как будучи мусульманами. Говорите правдивое, правильное, верное слово. Аллах исправит ваши дела и поступки, простит вам ваши прегрешения. Амма ба'д, а после. Дорогие братья и сестры, сегодня я хотел бы поговорить с вами о том, что имам Ибн Аль-Кайим, рахимахуллах, назвал тайные свидетельства «Ля иляха илляллах Мухаммада Расулуллах». Тайные свидетельства. Сегодня мы поговорим о любви к Аллаху, о том самом чувстве, качестве, достоинстве, о котором немало сказано, как в Коране, так и в сунне пророка ﷺ. Любовь Аллаха и любовь к Аллаху. Любовь к Аллаху – это то, что мы испытываем к Нему. Любовь Аллаха – это то, что Он испытывает к нам. Об этих двух моментах. О том, как она достигается, каковы причины, каковы признаки этой любви. Да и, собственно говоря, о сути этой любви. Что такое любовь Аллаха? Любовь Аллаха – это особое состояние души, которое без этой любви всего лишь тело. Это сладость, без которой человек чувствует горечь, тяготы. Любовь Аллаха – это усердие, в котором соревнуются верующие. На самом деле описывать можно очень долго, что такое любовь Аллаха. Как же ее достичь, этой любви Аллаха? Что говорит нам Аллах сам об этом? Аллах говорит: «Ба'да'уду билляхи минаш шайтанир раджим. Куль ин кунтум тухиббуна Аллах». Скажи, если вы любите Аллаха, если вы действительно любите Аллаха, фаттаби'уни, последуйте за мной, то есть последуйте за пророком Мухаммадом. Юхбибкумуллах, и Аллах полюбит вас. Ва яхфир лакум дунубакум, и простит вам ваши грехи и прегрешения. Это основное. И если действительно мы хотим достичь, удостоиться любви Аллаха, то в первую очередь наши деяния, наши слова, поступки, весь наш образ жизни должен соответствовать тому, что сказал Аллах Азза ва Джаль, и тому, что сказал его посланник, саллаллаху алейхи вассалям. Но это не все. Далее, как Аллах субхану тааля описывает тех, которые его любят. А чтобы удостоиться его любви, надо подражать. Кому? Подражать его пророку, как мы уже об этом упомянули, и его первым ученикам, то есть сподвижникам, рады Аллаху анхум. Что говорит Аллах по этому поводу? فَسَوْفَ يَأْتِ اللَّهُ
о те, которые уверовали, если кто отвернется из вас от своей религии, то Аллах заменит их и приведет людей других. И далее Аллах описывает, что это за люди, которые любят Его. То есть Он говорит, они будут любить Его. И далее описывает их. وَيُحِبُّونَهُ. И они любят Его. И далее идут их качества. أَذِلَّةٍ عَلَى الْمُؤْمِنِينَ. Которые будут проявлять смиренность перед верующими. То есть не будут высокомерными. Будут учтивыми, великодушными по отношению к своим братьям. Не будут себя вести кичливо, горделиво и так далее. Но это не все. «Азиллатин аля муминин, аиззатин аля кафирин». И будут вести себя достойно, с чувством достоинства в отношении неверующих. То есть не будут унижаться перед неверующими. Будут всегда демонстрировать особое место, которое занимает раб Аллаха. Действительно раб Аллаха. И это не все. Юджахидуна фи сабилилля, которые будут бороться на пути Аллаха, которые будут сражаться на пути Аллаха, которые будут жертвовать самым дорогим, будь то имуществом, жизнью на этом пути. وَلَا يَخَافُونَ لَوْمَةَ لَائِمٍ. И не будут обращать внимание на попреки попрекающих. А ведь очень сильно воздействует общественное влияние, особенно мы это можем видеть, наблюдать здесь, в нашей стране, со стороны неверующего сообщества. Имеется в виду, когда, например, девушка хочет покрыться, а все вокруг ее порицают из родственников и так далее. Это лишь первый пример, который пришел мне в голову. Примеров может быть много на самом деле. Итак, это 3 основные качества, которые упомянул Аллах Субхану Тааля. Но это не все. Что еще может привести к этому великому чувству любви к Аллаху и любви Аллаха? Это же, конечно, совершение добровольного поклонения, как можно большего. Ведь Аллах Субхану Тааля в хадисе Кудси, это не Коран, это хадис Кудси, что сказал? Мой раб будет стараться приблизиться ко мне, совершая добровольное поклонение, пока что? Пока я не полюблю его. Тобто, чем больше вы будете совершать добровольное, дополнительное поклонение, то это путь к любви к Аллаху, это путь к тому, чтобы удостоиться любви Аллаха. В частности, 6 дней Шавваля, кстати говоря, те, кто еще не отпостился, осталось совсем мало. Быть может, вы еще успеете. Это и тахаджуд намазы, это и добровольные посты понедельник, четверг, это и дополнительные намазы, приветствия в мечети, духа и так далее. Это все, что пришло в сунне пророка ﷺ из дополнительного поклонения. И когда Аллах полюбит его, как говорится в этом хадисе, он станет его зрением, которым тот видит, его слухом, который тот слышит и так далее. Удивительные описания. Какие еще действия надо совершать, дабы удостоиться этой любви? Что пришло из сунны? Пришло из сунны также, что удостаиваются любви Аллаха те, которые посещают, братья, которые посещают друг друга, но только ради Него. Что сказал об этом, опять же, в хадисе Кудси Аллах? Он сказал: я обязательно полюблю любящих друг друга ради меня.
поддерживающих связь друг с другом ради меня, ничего не жалеющих ради меня, жертвующих и посещающих друг друга ради меня. На самом деле смысл очевидный, хотя тут есть интересные, конечно, толкования к этому, ко всему. Какие признаки могут быть любви Аллаха к своим рабам? Примечательно, что одним из таких признаков могут быть испытания и беды. Это интересный момент на самом деле. Да, испытания, беды, несчастья и так далее. Ведь мы знаем, как страдал пророк саллаллаху перед смертью. Он страдал, словно обычный человек страдает дважды, как он сказал об этом сам сподвижникам. И сподвижники спросили, это потому, что тебе уготована двойная награда, посланник Аллаха? И он сказал, да. Что говорится в достоверном хадисе по этому поводу? Поистине, величина награды соответствует величине испытания, бед. И поистине, если великий и всемогущий Аллах любит какой-либо народ, то посылает на них испытания. И тот, кто проявляет довольство, тому тоже довольство. Тот же, кто гневается, тому гнев. Ну, естественно, мерилом и критерием в этом, как вы видите, является отношение человека к этим испытаниям. От того, как он поведет себя. Если он будет не принимать эту судьбу, то это наказание для него. Если же он примет это с покорностью, то это признак того, что Аллах любит, и что Аллах будет доволен им, и что Аллах поднимет его на степеня. Более того, если Аллах желает наказать человека в судный день, то Он дает ему отсрочку здесь. И это тоже проходит в текстах. Как сказал пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, когда Аллах желает блага для своего раба, Он наказывает его уже в этом мире. Если же Он желает для своего раба плохое, то не наказывает его в этом мире, но откладывает наказание до судного дня. И упаси нас Аллах от этой участи. Если ты, дорогой брат и дорогая сестра, удостоимся любви Аллаха, то мы удостоимся сути самого великого. Что об этом сказал, опять же, наш любимый пророк, саллаллаху алейхи ва саллям? Обратите внимание. Он сказал, если Аллах полюбил кого-нибудь из своих рабов, Он обращается к Джибрилю, говоря, поистине Аллах любит такого-то, и ты полюби его. После этого Джибриль обращается ко всем ангелам, обитателям небес со словами, поистине Аллах любит такого-то, полюби и ты его. И обитатели небес начинают любить его, а потом ему начинают оказывать хорошее отношение. Кто? Люди. Вот так работает суннатуллах, установление Аллаха. Если мы удостаиваемся любви Аллаха, представьте, Аллах говорит самому Джибрилю, полюби такого-то, я полюбил его. Джибриль говорит всем ангелам, полюбите такого-то. Аллах полюбил его. А потом уже и все люди начинают уважать этого человека, чтить этого человека, даже если он враг. Удивительно на самом деле. Если мы удостоимся этой любви Аллаха, то мы удостоимся покровительства уже в этой жизни. В этой жизни, мои дорогие братья, опять же, по свидетельству самого Аллаха, в хадисе Кудси, который мы уже ранее приводили, в котором говорится,
Я объявлю войну враждующему с тем, кто близок ко мне. Аллах объявляет войну против тем, которые враждуют с теми, кого Он полюбил. Ля иляха илляллах. Любовь к Аллаху, мои дорогие братья, это длинный, продолжительный, я бы сказал, тернистый, сладкий путь. У него, знаете, есть степеня, градации, которые очень-очень подробно описаны, кстати говоря, в книгах. Имам Ибн аль-Каим аль-Джаузий, рахимахуллах, очень подробно это описывает. Он указывает на 10 степеней этой любви. Сейчас мы постараемся очень быстро пройти. Первое, он говорит, это аляка. Первое – это привязанность. Человек только принял ислам, только-только, да, вот начинает делать намаз, пытается что-то делать. Потом, если он желает этого, да, и стремится к Аллаху, то эта привязанность перерастает что? В ирада. Она перерастает в привязанность, имеющую волю. Затем эта привязанность, имеющая волю, перерастает в сабаба. Сабаба – это воля, которая переросла в непреодолимое желание. То есть человек начинает чувствовать эту сладость поклонения Аллаху, сладость от того, что он делает. Это непреодолимое желание еще сделать, еще сделать. Затем это непреодолимое желание становится постоянным чувством любви, которое в арабском языке называется гарам. То есть оно становится более-менее стабильным, потому что человек, у него иман постоянно скачет, падает вверх, вниз. Но, то есть если человек будет постоянно твердо пытаться следовать Корану и Сунне, он достигает этой степени гарам. Потом эта степень перерастает в чувство любви, чистой любви, которая называется уидад. Это все описывает имам Ибн аль-Каим. Чистая любовь, проникновенная такая любовь. Затем эта проникновенная, чистая любовь становится глубокой любовью. Потом эта глубокая любовь становится абсолютной любовью, ишк. А затем эта абсолютная любовь перерастает в любовь, которая проникнута смиренностью и покорностью, татайюм. И затем, это уже 9-я степень была, это 8-я степень была, смиренная любовь возвышается до любви раба Аллаха, истинного, таббут. Это 9-я степень, и последняя степень – это особая любовь, особая близость с Аллахом, хулля, исключительная любовь Аллаха, которую удостоились лишь только пророк Ибрагим, алейхиссалям, и Мухаммад, саллаллаху, как это указано в хадисах. Поистине, в этот день есть особое время, когда Аллах принимает мольбы. Просите же прощения у Аллаха, ведь Он прощающий. Поистине вся хвала принадлежит лишь одному Аллаху. Мы лишь Его просим о помощи, лишь Его молим. И нет божества достойного поклонения, кроме одного единственного Аллаха, и Мухаммад Его раб и посланник. Итак, мои дорогие братья, мы описали, попытались раскрыть, что такое любовь Аллаха. Попытались объяснить и разъяснить, как достичь этой любви, как удостоиться этой любви. То есть, какова должна быть любовь раба к Аллаху. Сама по себе любовь, кстати говоря, как чувство, как на это указывает имам Ибн аль-Каим, рахимахуллах, не является ни порицаемой, ни похвальной. Все зависит от того, кому испытывается эта любовь.
и каковы ее последствия. Естественно, самая величайшая любовь и самая естественная любовь – это та самая любовь, которую человек испытывает к своему Творцу. И эта любовь, как мы упомянули в начале, является тайной свидетельства «Ля иляха илляллах Мухаммада Расулуллах», как на это указывает имам Ибн аль-Кайим, рахимахуллах. Эта любовь является двигателем, является локомотивом, который ведет человека в рай. Любовь к Аллаху и Его посланнику – показатель достижения пика имана, совершенства имана, как на это указал сам пророк, саллаллаху алейхи ва саллям, сказав: «Не уверует раб Аллаха до тех пор, пока не полюбит меня больше, а раз его, значит, и того, кто направил его, больше своих детей, родителей и всех людей вместе взятых». И в других риваятах говорится о том, что Омар, услышав это, ушел, удалился, сказал: «Нет, о посланник, я не могу полюбить тебя», потому что они были очень искренними, откровенными с пророком. «Не могу полюбить тебя больше, чем себя». Он сказал: «Нет, Омар». То есть, нет, ты не удостоился еще совершенной любви. А потом Омар удалился, поразмышлял, а размышление – это тоже вид поклонения. И вернулся, сказал: «Да, о посланник, я люблю тебя больше, чем сам». Он сказал: «А теперь, Омар, то есть теперь, только теперь, имеется в виду, ты достиг этого совершенства имана». Если человек достиг этой великой степени, удостоился этого великого чувства, то он удостоился самого великого. Если человек удостоился этого, прочувствовал это, проникся этим, поверьте, очень многие вопросы у него отпадут. Очень многие. Имеется в виду в плане, что можно, что нельзя, что сомнительно, что несомнительно. Он уже не будет колебаться в принятии определенных решений. Почему? Потому что его мотивацией будет самая наивысшая. Это любовь к Аллаху. Человек может быть замотивирован из страха не попасть в ад. Может быть замотивирован желанием попасть в рай. И это правильно. Аль-ва'ду валь-ва'ид. Это как два крыла птицы. И это должно быть. Но головой всему является любовь к Аллаху. И это самый великий мотив. Пусть Аллах Всевышний сделает нас теми, кто любит Его. Пусть Аллах Всевышний полюбит нас. Пусть мы удостоимся, иншаллах, этого великого достоинства. «Уайни да'ин фа'аммину».